Сегодня, говорят, последний день, когда будет работать иллюминация на стадионе Краснодар. Вот я приехала специально заснять эту иллюминацию. Перешла по переходу, вот такие тут красивое такое освещение самого стадиона и деревьев возле стадиона. Сейчас пойду дальше, посмотрим, что там дальше. Это что? Не знаю, что это. Говорят, какой-то новый участок парка открыли. Сейчас тут не рассмотришь вечером. Я потом приду днем и посмотрю. Новогоднее освещение вот это было, но я не видела. Думаю, дай-ка я все-таки съезжу. Поехала на такси, разорилась. 158 рублей от нашего дома. Ну, вот такая красота здесь в парке. Посмотрю. Люди пишут красиво очень. Сейчас удостоверимся, насколько это так. Ну вот, по крайней мере, одно поистине волшебное место есть в городе Краснодаре. А это вот наверху тоже каждый ствол елки украшен тоже лампочками. Так вот. Туалет. Надеюсь, он бесплатный. Надеюсь, Галицкий не опустился до того, чтобы брать 15 рублей за туалет. Здесь как красиво тоже. Это амфитеатр. Весь подсвечен. Все ступеньки подсвечены. Сегодня ничего не показывают тут. Вот сотни тысячи, миллионы лампочек. Сотни, тысячи, миллионы ламп. По всему парку, вот. Это бургерная, такая красивая. Не знаю, буду ли я здесь. Нету. Есть. Ну, по крайней мере, очень красиво. Очень красиво. Ну вот, вышла из бургерной. Ну, цены примерно такие, как везде. Так вот, напоследок сниму все эти красоты. Может, еще сейчас наверх поднимусь, не знаю. Вот еще вид сверху. Вот он, вид сверху. С той стороны, по-моему, это новый участок парка открыли. Вот здесь, по-моему, новый участок парка. Вот он, целый кусок. Не знаю, может, туда сейчас спущусь. Здесь деревья еще не украшены, а просто... Здесь открыли еще огромный кусок парка. Вот он. Ну, конечно, плохо видно сейчас темнотища. Потом съезжу, когда будет светло. Вот тут такие всякие тоже насаждения уже сделали красивые. Ну, это ориентировочно вон там стадион. То есть это как если входить в парк, то это сразу левее участок новый парка будет.
такие вот тут всякие тоже интересные аллейки, лабиринты. Много тут еще, большой кусок. Я смотрю, еще дальше там простирается в ту сторону вперед. Тут вот целая большая еще аллея есть. И вон туда еще люди идут налево. Сейчас я тоже туда схожу. Написано, вот эти платаны специально сформированы таким образом, что на них можно сидеть. Вот это да. А вот посмотрите, какие огромные деревья он высадил сразу. Сколько они стоят, это просто уму непостижимо. Наверное, будет красивая клумба. Вот они, такие платаны. Но не видно, потом я... На них можно сидеть. Представляете? Фантастика. Это целая такая веранда с этих платан. Да, впереди еще целый кусок парка. И такие огромные деревья высажены сразу. Даже боюсь представить, сколько это все стоит. Сосны, по-моему. Сосны. И вон там, да, крытая такая беседка, которая тянется по всему, по всей стороне. Уже туда еще продолжена. Дальше вперед. Вот она с той стороны начиналась, она на километр. И сюда она еще, наверное, метров 200 идет. Веранда деревянная. Ну вот эти платаны, которые сформированы специальным образом. Кто же, кроме Галицкого, позаботится о русском человеке? Садись. Вот тут красивые такие деревья и пруд с подсветкой, фонтанчик, текут струйки воды, и по краям высажены два таких живописных дерева в каком-то японском или каком-то китайском, японском стиле. Красота невыразимая, просто красота невыразимая. Да, не зря мы ходили в Магнит и оставляли там свои деньги. На эти деньги частично и построен вот этот прекрасный парк. Жалко, конечно, что не все его увидят жители России. Может, как-то и увидят. Приезжайте в Краснодар и посмотрите этот парк. Только ради этого можно сюда приехать. Вот и минусы. Мало того, что остановка без лавочек, тут все подъезд от остановки, все парковочные места уставлены кофе, машинами, стоп, и предлагающими свои услуги такси. Сюда вот маршрутку подъезжать вообще непонятно. Вот тут еще вообще какие-то интересные, замысловатые какие-то деревья высажены. Какие они. Ну, это надо, конечно, потом смотреть. Вот оно, какое дерево. Потом надо будет при свете дня смотреть, что это такое. Ну, вот еще одна аллея. Уже я обратно иду. Еще одна аллея. Еще тут миллионы лампочек. Там тренировочное футбольное поле. Там люди играют. Тут тоже какое-то еще поле.
где-то живут, для них там специально есть и крытые футбольные поля, и открытые футбольные поля. Вон там. Ну, шикарно все, конечно. Шикарно. Нечего сказать. Хорошо, что я съездила сегодня, посмотрела на эту красоту. Вот они все, каждый ствол, елки. Уже выросли так, что ли, за год. Просто они раньше как-то пониже были. Каждый ствол, каждой елки украшен. Там все. В той части абсолютно все украшено. Новогодние иллюминации. Люди фотографируются, конечно. Такая красотища. Дальше все. Дальше футбольное поле. А это вот что такое непонятное. Не знаю, что это. Не вижу, что там впереди. Не могу понять.